же у этого придурка? А как он называется? Игорь Синяк. Альбом. Бля. Во, вижу, прикиньте, нашел. Ты чё, дурак? У тебя сколько песен, блядь? 11 песен, Это же у Канье Веста, да? Типа, прикольно, сука. Когда небо затягивает темным полотном. Все, слушаем альбом Игоря Синяка, ребят. Сейчас, бля, если он не расплачется вот от моего хейта, блядь. Ну, от моей справедливой критики, ребят. Я, ну, зря этим занимаюсь, блядь. Надежды больше нет. Сменяется на слезы. И страх потерять себя поглощает. Если тебе плюнули в спину, значит, ты впереди. Отчаяние становится нормой. Любовь превращается в безразличие. Ой, иди нахуй, боже, ты напутствие. 666. Я не могу, обложка ужас, блядь. Это Янина ему бит писала, блядь. Ну обложка точно секс, блядь. Подойди ближе, хочу слышать, как дышишь. Меня заводят мысли, мне сорвало крышу. Что-то мне стало жарко, градус выше и выше. Хочу тебя нереально, хочу тебя в Apple Vision. Хочу... Чего, бля, ну придурок. На твою башню где-то, но мы не в баре. Бля, биты вообще пиздец, хуйтенько. Летим мимо притонов, ёлки. Шишки, детка. Какие не надо шишки, блин. Ну припев, давайте. Че-че-че-че. Бля, ну это пока, да, это прям очень плохо. Я думал, больше никогда не испытаю чувств, когда ради... Фу, бля. И кого-то на что угодно решусь. Это был минус. Тебе лишь вижу плюс. Think about it, бля, поняли? Люблю поострее, и ты явно в моем вкусе. Ты танцуешь, я танцую, счастье нам к лицу. Вечеринка подошла к своему концу. Да-да-да, вот это рифма. Все друзья ушли, потушенные огни. Мы остались одни. Бля, огни и одни, бля. Ты так много разных мыслей, но... Расходимся! В твоих глазах я будто вижу самого себя. Я такой... Расходимся! Нечего менять, и я просто тебя... Позову на берег, будет долго до утра, мать. Бля, ну это говно, просто ужас, блядь. Он, сука, он писал, блядь... Ой, бля, кто эти биты писал, блядь, носом? Мешаем соком, я в тебя влюбился, попил... Бля, ну бразильян фонг не так уж и сложно делать, почему так плохо? Током, вся моя жизнь в красках, лови до лока, лови до лока. Очень благая музыка. Бля, ну... Пока хуйня. Вот прикол в том, что вот что эта песня, что следующая, они одинаковые, градус поняли? Выше. Слышите, один и тот же звук просто. У него, походу, на весь альбом один тонг-тонг-тонг-тонг. Слышите? И следующий. Один и тот же. Дурак, бля, ты просто один и тот же бит. Он альбом под один бит записал. Поехали дальше. Там, надеюсь... Ты заебал, у тебя на каждую песню донг-донг-донг-донг из этого стандартного из Нексуса, блядь. Бля, ему очень понравился этот звук. Представляете, человека на альбом вдохновил один звук. Донг-донг-донг. Хочу снять, как мы ебемся. Бля, этот бочка. Клоуну затем в тайлапс. Страхай меня так же быстро, будто мы летим по трассе. Люблю тебя на лице. А он в России живет, ребят? Скажите, пожалуйста, он в России живет? Мне кажется, уже нет. Я поглощаюсь своей пастью. Между нами трение, пиздец, не хватает лишь смазки. Но у него прошлые песни тоже отвратительные, тоже про сексы, блядь. Ну причем настолько мерзкий, прям мерзотный. Он типа всегда такой. Да в Африке я люблю стоны и царапаться, как кошка лапки. У меня много таких, как ты, новые
звезда. Бля, не могу с этими битами, ужас. Еще бочка с Венжента, слышите, первая. Бля, отвечай, это бочка? С 2006 года, пак. Я не помню, когда Венжент первый вышли. Ну, помните, блядь, что ж вам показать такого? Вот у Басхантера вот эти бочки, блядь. Ну, короче, вы поняли, сука. Пиздец, старьё. Да ты заебал, у него все донг-донг-донг. Один и тот же звук, блядь. Бля, ну я считаю, что Brazilian Funk должен отменить весь, нахуй, вся культура. Я могу заставить этих сук не спать, двигать своей жопой. СНГ пока я буду... Все, ну вы поняли, да, все, понял же, он альбом этот записал такой, как его ебут, блядь, тексты написал такой, да, СНГ пока все-таки, блядь. Танцевать со мной целая Европа. Хочешь мне? Кого? Работы? Что слаще? Знаю, что я слаще твои балаготы. Бараготы какой-то. Прикольно. И каждый хочет знать, какой я на вкус, шлют мне в дирек свои фото. Блядь, ау-ау, ау-ау, блядь. Это знаете что, вот это ау-ау, блядь, знаете, что напоминает? Lead the way, помните песню вообще? Lead the way. Вот это ау-ау. Вот, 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 тоник, да, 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 да. Чё, ребята, классная тусе, сделаем селфи. Блин, как круто, блядь. Блядь, жалко нет селфи-палки, блядь. Ты пиздец, что это за звуки, блядь, дебильные, нахуй, с 2010 года. Ты заебал, те, кто альбом пишет, нахуй. Что это за музыка, блядь? Для крипов, нахуй, бро. Бро, это музыка для крипов. Звучки даже, блядь, с паков, которые... Да, блядь, все в интернете есть, все бесплатно уже, драмки, все существует уже, блядь. Блядь. Ау-ау-ау-ау-ау! Поехали дальше. В эту ночь. О, что-то поинтереснее. Не, сейчас по-любому сейчас начнется разгон, а потом опять. Донг-бонг-бонг-бонг-бонг. Бля, как будто группа на нас сейчас запоет. Я вижу, как ты смотришь на меня, когда смотрю на тебя, и между нами искра. Да, это все неспроста. Не будем мы отрицать, что очень хочу тебя, но хоть... Типа Бритни Спирс, да, что-то типа такого? Пиши ты меня, мне это надо понять. В эту ночь твое тело мое... Блядь, ну чел, короче... Сейчас очень большой запрос на нулевые, 100%, и я тоже это делаю в своих песнях, но надо же не просто, то, ну, типа, знаешь, как, короче, когда люди хотят, типа, ностальгии, это не значит, что надо прям музыку из оттуда переносить, понял? Типа, надо же что-то новое делать, блядь. Типа, если ты сделаешь песню в стиле нулевых просто, типа, вот как она тогда звучала, это, ну, типа, не зайдет. Ты все, хочу сразу и все, ты не уйдешь, все понятно без слов, не играй так со мной. Любовь. Я думаю, как завоевать твое внимание. А тебе то холод, то жаж, что сделать не понимаю. Бля, как он старается. Ладно, дальше. Опять том-бам-бам. Попробуй на вкус. Ну как же без этого? Пам-пам-пам. Твой липстик, иди за мной. Иди за мной. Бля, не могу вспомнить, откуда украдена мелодия. Сейчас. Сейчас я вспомню. Музыка для взрослых, пошлых и бездушных. Читай по глазам, я очень... Ну припев, конечно, хуйте. А в начале, знаете, что напомнило? Нет, нет, я перепутал, значит, нет? Не, короче, что-то напомнило мне. Непослушный. Музыка для взрослых. Бля, ну это хуетень, короче, лютая. Просто, блин. Чё, Букера напомнило? Что?
Вот это букера напомнил, что? Музыка для взрослых. Музыка. Че, у него нас, ну, прям такая хуёвая музыка, вы уж не обижайте букера. Я делаю вдох, ты делаешь выдох. Кто заебал с этими усами? Найди мой вход, теперь твой выход. Круто. Капает не имеют ноги. Ну вот это Артур Пирожков, точно, я прям представляю, как будто. Представьте, что это Артур Пирожков, ща. Ща, тихо. Артур Пирожков. Да бля! Делаешь выдох. Я делаю вдох. Это реально, да? Ты делаешь выдох. Найди мой вход. Теперь твой выход. Люблю больших. И Чед, и Карен, Настых, да? И так хочу трогать. Я раздеваю тебя глазами. Надеюсь, ты все поймешь по касанию. С этим, кроме, давай их оставим. Ты обжигаешь меня своим взглядом. Бля, ну текст вообще прям, ну дебилье, конечно. Прям, ну, просто идиотский. Просто вообще каждый. Ну, я без хейта даже вот сейчас. Реально, объективно это прям... Правила грязные, просто не постирали. Много чего видела моя спальня. Ты прокупаешь у меня в Пусане. Я так люблю тебя, когда ты близко. Хочу закрепленный в моих переписках. Все, не могу, короче, ладно, давайте дальше. 34, это про свой возраст? Эти движения очень простые. Смотри, повторяй. 3-4. Такая близость с тобой впервые. Чувствую, повторяй. 3-4. Смотри, повторяй. 3-4. Бля, это вообще. Вот это на мой трек похоже, блять. Соли лайки, прикиньте, блин. Бля, есть момент, да? Бля, есть, да, момент? Нет? Раз, два, три, четыре. Ах ты уёбок, блять, украл. Тише, детка. Ты чё, охуел, блять? Чувствую. Ты чё, охуел, блять? Ты чё, уёбок, блять? Ах ты уёбок, блядь. Ах, зараза, блядь. Блядь, сука, это бочка, бро. Смотри, повторяй. Да это украдено у меня, блядь. Да это один в один, нахуй. 3-4. Бля, вообще. Ну, только у меня нормальная. Шерсть, блядь. Давайте дальше, смотрите, переход. Переход, тут. Типа потише, детка, поняли? Придурок, блядь. Блядь, слезай с тяжелых наркотиков, придурок, это вообще не смешно, вот эта хуйня, это же реально с ума свести, сводит же. Тихо, переход. Бля, дроп такой еще на год, блядь. Да это уёбок, да он у меня, да это, блядь, да он украл, блядь, вы чё, ебанулись, блядь? Я не хочу обслуживать чьи-то детские травмы. Сегодня по-любому мне нужно напиться. Это... Какой идиотский твоё в одиночестве. Да это очень похоже, блядь, чуваки, это прям очень похоже, блядь. Бля, такая, бля, ну дропы, конечно, promodj.com 2009, блядь. Срочно все давайте обмениваться плюс репом.
блядь, это, ну, блядь, это очень похоже, сука. Бля, вот он как вот, когда он прослушивал вот эти демки, он реально представлял, как люди под это вообще... Вы представьте, что это где-то на тусовке играет? Больной, бля. Еще раз, включай заново. Сегодня полнобарная стойка, движение непристойно. Если дома, это зона комфорта. Мешают водку соком, мешают виски с колой, после текилы с солью. Какой солью, блядь? Ну, хотя да, вот судя по альбому, там точно текила с солью была, блядь. Все девочки на формах, потеряна заколка, на баре кричат громко. Несите шоты снова. Ну, когда чё... А, это припев был? Бля, нихуя себе, я даже не заметил. А это припев был, я-то думал, это типа перед дропом сейчас, дроп начнётся. Чё? Псих ёбаный, бля. Зае! Блять, он... Я не могу, где он эти звучки берет, так круто, блин. Танцую как фалос, он сказал. Так много проблем в моей башке, я не хочу мириться с этим. Меня так достала эта суета. Бэйби, давай улетим. Не люблю людей, хочу быть один. У тебя тюн не в тон, бро. Нравилось одному в карате. У тебя тюн не... Бро, у тебя тюн не в тональности. Тима, нечего делать, я тупо от скуки пошел и скупил почти весь магазин. Не звони мне, не хочу тебя слышать. Соседи просят сделать музон тиш. Я не могу, мы этим дышим. Даже не пытаясь, один хуй у нас пиже. Мы в казино, мы забрали все. Бля, я жду дропа, блядь, ну удиви меня, блядь. Бишки, сори, чувак, если чем-то обижу. Просто успокойся, я дам тебе сишку. Все за, ей. Наркоман, блядь, сука. Все за, е, ба-ба-ба-ба-ба, ла-ла-ла-ла-ла. Я иду за мечтой, кажется, мне только падать рукой, но у меня... Иду за мечтой. Бля, хуя. Руки лишь миски со льдом, курьеры сломали мой домофон. Я все тебе сказал, сапкалый мафон. Куплю себе дом, дом Луи Виттон. Ты не годишься даже мне на фон. Твой отфит, это дешевый пон. Все за. Запикал понт, бля, поняли? За, е, ба-ба-ба-ба-ба. Ла-ла-ла-ла-ла. Все за, е, ба-ба-ба-ба-ба. Бля, шизик, ёба, иди голову лечи, бро. Бррр, лечи, ну, лечи голову, да, ну. Чё могу сказать, какого-то творческого там. Лечи, блядь, башку свою ёбаную, блядь, псих нахуй. Так, ребят, я ссать, это после такой хуйни надо поссать, блядь, 100%, блядь. Сейчас приду, пиздец.